Вкусного всем. Этот суп был в свое время обнаружен в американских кулинарных порталах. Там просто в восторге от сливочного, сладковатого, густого и очень насыщенного грибным вкусом супа. Как оказалось, в Венгрии он почти не отличается. Но перейдя на другой континент, он приобрел изысканные нотки. И из сельской кухни стал респектабельным гражданином крупных ресторанов. Мы приготовим его как в Венгрии, но с нюансами по его респектабельности. О них по ходу рецепта, а ингредиенты в конце видео и в описании к нему. Начнем с обычной моркови пару штук, нарезав ее тонкими кружками. Поэтому для эстетики берите не толстую морковь. Этот ингредиент коренной венгрии, незаслуженно забыт за океаном. Сладость моркови придаст красивую нотку сладости грибов. Репчатый лук. Довольно много, с полкило. Нарежем кубиками, как вы обычно нарезаете для супа. Он и сладость, и овощной тон бульона. А лук вообще один из главных друзей грибов в этом блюде. Как и чеснок. Хотя его не всегда используют, но для меня чеснок с грибами прекрасный союз. 2-3 зубчика натрите на терке. И черед того, ради чего мы варим такой суп. Грибы 1 килограмм, супа будет приблизительно 4 литра 4 на выходе. Грибы лучше не мыть, просто срезать грязные места и протереть тряпочкой. Иначе они наберутся воды и вкус их растеряется. Я взял шампиньоны с темной шляпкой. Их во многих странах называют кремини. Или как у нас королевские шампиньоны. Шампиньоны идеальны для этого супа. И кремини, и обычные, а также белые грибы, или лисички, или даже шиитаки. Важно, чтобы грибы были свежими или замороженными. Грибы для эстетики опять же нарезаем пластинками. И отдав дань уважения сельской венгерской кухне, измельчим сухие лесные грибы. Гость. Всего две ложки порошка сухих лесных грибов дадут кружащий голову аромат. Если они у вас есть. Если нет, можно обойтись и без этого. Также приготовим чепетки, макаронные изделия народной венгерской кухни. На стакан муки, одно яйцо и щепотка соли. В грибной суп в Венгрии их добавляют почти всегда. Иногда при недостатке времени заменяя их на мелкие макарошки. Вымешиваем крутое тесто, при необходимости добавляя еще муки. В Америке макароны в суп не добавляют почему-то. Просто размешивают муку, хотя изысканности он от макарошек не потеряет, а вот густота будет естественной. Когда замесили крутое тесто, окунаем пальцы в муку, и будем отщипывать малюсенькие кусочки, скатывая их сразу в некое подобие веретена. Это и есть чипетки. Похоже на слово щепотка, размером не больше ширины ногтя. Откровенно говоря, это самое долгое приложение труда в этом супе. Пересыпаем мукой их время от времени, чтобы они не слепались. Хоть кусочек теста и небольшой, но почти полчаса на это уйдет. Поэтому венгры все чаще их заменяют на готовые макароны, к примеру сорт мелких орзо сюда замечательно подойдет. Отставим в сторонку для обсыхания и начнем варить суп. В толстостенной кастрюле или казанке в сотейнике растопим сливочное масло 100 грамм. А вы знали, что даже жареные грибы на сливочном масле гораздо вкуснее, чем на растительном? Правда это дороже, но зато вкуснее. Высыпем лук и потушим на огне чуть ниже среднего 3-5 минут до мягкости лука. Добавим грибы. Они пока объемные, поэтому кастрюлю берите не менее 5 литров. Для удобства. Накроем крышкой и на том же огне потушим, пожарим, перемешивая слои. Минут через 5 они уменьшатся в размере в несколько раз. Продолжаем тушить еще не менее 5 минут, а можно 10. Огонь не выше среднего. Тогда в луке и в грибах будет проходить карамелизация содержащегося в них сахара. Грибы потемнеют, вкус и аромат будет лучше, чем если вы поставите большой огонь и будете быстро жарить. Добавим чеснок, морковь, венгры иногда еще добавляют репу. Порошок сухих грибов и перемешав, потушим еще с открытой крышкой 5 минут. Сладковатый запах от грибной зажарки уже окутал кухню. Теперь специи. Тимьян, около 2 столовых ложек, иногда его не добавляют и паприка ложки 3 с горкой. Паприка для венгерского супа любого, это как капуста для борща, обязательно. Перемешиваем, дадим насытиться специями зажарки и раскрыть их аромат. Далее стакан сухого белого вина. Его ввели в рецепт в Америке, в исходной народной кухне в Венгрии это было редко. Дадим выкипеть алкоголю с минуту и добавим соевый соус, ложек 5. Как и в вино, это американская добавка. Можно просто присолить по вкусу. Но это святая правда. Соевый соус с грибами в десятки раз вкуснее, чем соль. Соус отлично раскроет вкус грибов. Это заметили даже в древнем Китае. Затем бульон куриный или овощной, литра полтора-два. Я добавлю воду, а затем добавлю кубики замороженного концентрированного бульона фюме. Рецепт есть на нашем канале. Это позволяет всегда под рукой иметь любое количество бульона для ваших творений. Довели до кипения, варим минут 10. Затем добавляем молоко стакан. Если не используете чипетки, а только макарошки, как в городской венгерской кухне, или вовсе не используете, как в США, размешайте в молоке ложки 4 муки перед этим. У нас чепетки сохнут в муке, поэтому мы этого не делали. 10 минут поварив, мы их и добавим. Вместе с мукой, в которой они были, перемешаем и дадим повариться еще минут 5. Финальный аккорд. Выключите огонь. Перемешайте суп, чтобы он чуть подостыл и добавьте сметану. 2 трети стакана. Добавляйте ложками, перемешивая. Тогда температура супа упадет и сметана не свернется комками придав сливочную консистенцию. Сметану и молоко в идеале брать максимальной жирности. И только тогда еще прогреем суп до кипения, хотя венгры сметану кипятят. А также добавим ложку 2 или больше, если не добавляли вино, лимонного сока. Суп, если не съесть его весь сразу, без этого будет плохо храниться. В самом конце добавляем по паре столовых ложек свежей петрушки и свежего укропа. И подсолите, если необходимо, соевым соусом или солью по вкусу. Укроп я бы рекомендовал обязательно. Закипело, выключили огонь. При подаче я бы рекомендовал еще свежего укропа. Эта композиция запаха, будоражащего аппетит, запомнится вам как эталон аромата грибного супа. Обязательно подавать горячим, это согревающий суп. С легкой кислинкой, сладостью и вкусом, и ароматом настолько грибным, что этот рецепт станет для вас постоянным. А еще он красив и украсит любой стол. Мы любим его и попробуйте и вы. Приятного аппетита или you eat Vangyat, как говорят венгры. А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь, будем открывать вам вкусы стран и дальше. И будьте здоровы!